Это и наша табалапка, первая версия. Да. И мы, как вам табалапка и детям понравится, пишите в комментариях. Да. И намалюйте вот и, вот и на цвета, какие вам нравятся. Вот Або мои дети, ну Настя, выбрасывали вот. давно тополапка. Выбирайте Вот. Выбирайте вот такие. Вот. Вот такая? Вот такая. Вот. вот такая, Здесь вот такая, вот такая. И заново вот я вот показываю, такая. что вам сложно вот. будет. Вот такая вот. вот такая я еще лапка. раз показываю. Раз, два, и раз, два, как сказать три, у нас таких бардак. Четыре, это не у нас, а вот этих шесть, вот огнями, вот семь, этих вот красница, вот этих вот, они все натворили. Представляете? У нас всегда так красиво. Ну они еще сегодня заболели, Говорят, что мы мусорим. На самом деле они наши пингвины. И они все время мусорят. И в кого такая погода? Вот такая вот. Ну, дощевая. Кстати, вот там вот полуница растет. Будет Росы. Вот здесь наша зона вид-починка. Вот здесь вот. Там мы открываем зонтик и можем сидеть. Вот здесь мы, вы уже знаете, шишки жары. Вот там у нас школа. Моя сестра снимала за мной. Несколько частей видео я буду снимать. А она покажет другую версию будет снимать. Смотрите, вот куч. Вот. вот там наша подружка Настя живет. После нашего дома. И погода тащевая. Прогнозы на все лето будет. Скоро лето будет. И это значит, будем купаться. Да -да. И у нас вот такие вот тату. Сейчас. Вот. Мы уже некоторые просто поиспользовали. И вот. Кому? Намалюйте чашку и котика. Кому такая нравится, а кому любить, можете вы взять на вы можете. Вот их игрушки. Вот первая, другая и рожева. Ой, пойду им их резинку любую положу. Котик, подушка и свин свинкс. Вот, и вот ваша резинка. Всем привет. Нам надо им медикюр сделать.